Дні народження це завжди приємно, а у мистецькому світі вони святкуються виставками. Підтвердженням того є проект Мистецтво як радість життя до ювелею Миколи Пимоненко. Школа Пимоненко – видатний украинский художник жанрист Вин зробив значний внесок у створення национальной школы реалистичного мистецтва. Это наибольшая монографическая выставка художника за последние пять Проект подобного масштаба — это всегда очень приятно, это всегда ресурсы насколько известно, программе Арт-Сити. Вот сколько вы готовили этот проект? В принципе, это где-то год уходит на такую подготовку. Но вот у нас, например, на этой выставке работы из Харьковского художественного музея, из Донецкого. Художественного музея Днепропетровского, э, Сумс. -су. Луганского, художественного, Луганского краеведческого музея, Симферопольского музея и Залубкинского дворца музея. В общем, вы видите, какое количество музеев задействовано было в этом проекте. А частные коллекции, коллекционеры, они охотно предоставляли свои работы на выставку? Конечно. Да. В общем, тех, кого мы просили, те, которые дружат с нашим музеями, которых мы знаем, они охотно предоставляли. А много ли у киевских коллекционеров сосредоточенной работы? Я не, не могу посчитать. Чим сказать вам этого малярська спадщина «Пимоненко» налічує понад тисячу робіт, серед яких кілька сотень закінчених живописних полотен. Понад півтори сотні робіт класика українського мистецтва «Пимоненко» зібрані з колекції музеїв країни та приватних зібрань. Загалом експозиція налічує понад 100 живописних та більш ніж 40 графічних робіт. А давайте поговоримо про составлячі конкретно вашого музею. як збиралась колекція. Ну, коллекция у нас около 50 живописных работ. Ну, здесь и маленькие, и большие полотна. Так что коллекция довольно значительная, и собиралась она где-то начиная с 20-х годов до начала 70-х, потому что уже после очень сложно было покупать, и работы в основном ходили в частные коллекции, а не музеи. Даже после революции некоторые вещи пришли, потому что передавала же вдова художника. Ну, вот таким путем. Пиманенко завжди был украинским художником, жив в Украине. І малював Україну. З етнографічною точністю передавав звичайні побут українського села та міста. Всі образи, які ми бачимо на його картинах: квіткарки, наречені, рекрути, міщани, діти, вівці. Он создал уникальную живописную энциклопедию Украины конца 19-го, початку 20-го столетия. Это художник, один из самых ярких представителей национальной школы украинской живописи. Украинская автентичность в его работах, она выявляется не только в тематике, но и в самой какой-то духовной насыщенности всех его произведений. Поэтому, действительно, если мы говорим сейчас о каком-то становлении национальной своей, самобытности нашей, утверждения национальной, какого-то нашего лица и всего, то работы Пимоненко – это самый яркий пример. В украинской истории искусства Пимоненко фигура неоднозначная. С одной стороны, конечно, это один из авторов украинского национального мифа, потому что главная его тема – это были крестьянские типы. Значит, крестьянка возле тына, крестьянка возле колодца. Но, с другой стороны, его место в истории искусства совсем другое, потому что он был одним из первых украинских передвижников, цель которых и задача – это был социально-критический взгляд на мир. К сожалению, таких социально-критических работ у него мало, очень. Но в профессиональном смысле художник – это, конечно, очень слабо. И эта выставка это демонстрирует. Он очень неровный. И скорее опиравшийся в своей работой не сколько вот на традиции даже вот реалистической украинской и русской художественной школы, сколько вот такой вот, знаете, такой немецкое, такое среднестатистическое немецкое искусство. И когда вы пройдетесь по немецким музеям, то таких пимоненок там просто тысячи. Что касается сельскости художника Пимоненко, то я думаю, что это немножко преувеличенный термин, потому что реально Пимоненко писал действительно и городские сценки, и полицейских, и городовых, и цветочниц городских. Но реально он писал жителей села, наверное, как процентом на 70-80 в его творчестве это персонажи сельские. Поэтому как бы противиться объективному факту невозможно. И если эти персонажи у него есть, и он их любит, и собственно говоря, он родился не в Киеве, а под Киевом, наверное, село ему ментально достаточно близко, то реализация этой любви... К таким персонажем, сделала его Пимоненко. Есть а, Пимоненко сейчас на арт-рынке? Попадался? Приносили? Да, попадается Пимоненко на арт-рынке. Он попадается нечасто. Его хотят очень многие. И реально появление новой картины «Каждая Пимоненко» на э, арт-рынке это событие. И я бы сказал, что но как это смешно не звучит в кризис, как видно очередь выстраивается за полотнами перманент. Почему такой интерес? По всей вероятности его академическое мастерство плюс жанризм, он все-таки лучший жанрист конца 19-го начала 20-го века на Украине. Милые персонажи. И, кстати, замечательное мастерство в изображении домашних животных даже. Все это привлекает коллекционеров. А какой порядок цен сейчас на пимонентов? Я вам скажу, что если попадается шедевр, скажем, где-то полутораметровый пимоненко сегодня, он стоит около миллиона. Евро? Можно и евро, тут уже плюс-минус. Я говорю о долларах в данном случае. Але не лише роботи майстра представлені на виставці, тут можна побачити і народну творчість, картинки намальовані художниками-аматорами створів знаменитого художника та надані музеєм Івана Гончара, а також предмети одягу та побуту з експозиції музею Миколи Поманенко, малютянка. Виставка в національному музеї і справді вражає своїм об'ємом і унікальністю. Ми радимо вам завітати до Альма Матері українського мистецтва, адже триватиме експозиція до 10 березня 2013 року. Не пропустіть!